тое, што кажа Лукашенко, хоць пра які-небудзь транзіт увогуле можна гаварыць у дачыненні да беларускага рэжыма і Лукашэнкі асабіста? Чисто гипотетически после 25 года. То есть весь смысл этой Конституции, все ее переходные положения, все то, что подразумевается, как бы еще ж помимо нее, там же идет много разговоров о том, что придется менять довольно долго законодательную систему, там более нескольких сотен там, правовых актов и так далее, да, плюс там выработка самого механизма формирования вот этого Всебелорусского народного собрания и прочее. То есть это все, вот я так понимаю, будет содержанием периода до 25 года. То есть этот орган автоматически создается, никто не понимает, как он будет работать, но тут там автоматически оказывается Лукашенко. Вот, и Лукашенко, и все как бы действующие лица, да, которые оставались во власти, остаются во власти до окончания своих полномочий, ну, как он считает, до 25 года. То есть весь смысл этой Конституции не в том, чтобы написать, как это будет работать потом, потому что сколько они не пытались более 2 лет придумать эту конструкцию, ничего не получилось, в общем-то. Да, то есть есть какая-то идея продолжить логическую мысль вот этого декрета о Совбезе, да, который начинает получать всю полноту государственной власти в случае, если Лукашенко куда-то девается. Ну, там, вот в этой самой комнате в подвале в Гомельской области, там, значит, содержится либо убит Федут и вместе там, с Янковичем и так далее, да, то есть вот и продолжается эта мысль. Но, в принципе, уже тогда было понятно, что это не работает, эта конструкция вообще никак. Вот, поэтому Конституция – это такой вот, что ли, я не знаю, отчаянно компромиссный вариант сейчас для того, чтобы, знаешь, как вот в английском языке есть такой термин can kicking. Вот лежит у тебя консервная банка на дороге, да, ты ее не поднимаешь и не сбрасываешь в сторону, ты ее просто пихаешь вперед, и она через некоторое время у тебя снова окажется под ногами, ты снова ее там подпнешь. Вот этот can kicking – это попытка перекинуть эту баночку длиннее 24 года, потому что там дедлайн у Путина. То есть вот у них сейчас такая, значит, этого как бы профсоюза диктаторов, у них, значит, такая вот гонка на лафетах, да, кто кого переедет. Знаешь, как я помню такой, смотрел интервью, удивительное совершенно интервью с человеком, марафонцем из какого-то там, я не знаю, 1900 какого-то года буквально, да, или что-то такое. И вот и он так произнес такую фразу, говорит, значит, я считаю себя победителем. Почему? Потому что я еще бегу, а они уже нет. Понимаешь, вот примерно то же самое. Вот у них ну, погодите, что вот гэта крыху іншы сэнс мае, чым гонка на лафетах. Ну, я ее переназвал по-другому. Но мне вельмі спадабалася вот этот тэрмін. И все ж таки, калі вот взять гэтую гонку на лафетах, ну вот что, вот чисто вот я перасядзеў на год болей, чым ты, и вот я поэтому молодец, я перамог. Ну, я думаю, что надежда на то, что куда-нибудь Путин денется. Да, это же из серии там или шах, или падишах, кто первый. Вот. Что, может быть, ему просто за это время он как бы одумается и поймет, что если Лукашенко всерьез планирует оставаться до 25 года, а может быть, у него это даже получится, а может быть, даже он как-то Путин и в конце концов смирится и поймет, что, ну, стерпится, слюбится, да, не удалось там, значит, найти что-то получше или что-то еще в этом духе. Вот. Ну, то есть, как бы понятно, что долгосрочная идея, никто этого никогда не скрывал, да, это попытка передачи власти по наследству, это попытка варианта азербайджанского, это единственный транзит, который удался. Вот. Единственная проблема заключается в том, что на старшем и среднем сыне, в принципе, поставлен крест, а вот как бы младший – это все надежды, но там еще времени довольно много. Вот, поэтому вот так вот степ-бай-степ, да, сначала вот 25, а потом, может быть, еще там как-то, ну, таким вот образом. Вот колькі слова гучала про тое, что вот як падабаецца нібыта Лукашенку гэты казахскі вариант транзита, пан-азербаевскі, а насамрэч-то... Нет, так дело в том, что он, конечно, он нравится до тех пор, пока все хорошо, а когда становится все плохо, тогда, конечно, никому ничего не нравится. Ну, то есть... может, от самого початку-то глядели больше на Алиева, вот на гэты вот транзит? Нет, несомненно, смотрели на Алиева, но просто у Алиева же там вообще все просто. Там же не нужно было никакой новой конституции, правда? Ну, то есть, вот подрастает человек и выигрывает выборы. И не существует заранее никакой проблемы лояльности.
Так же примерно, как это было, ну, господи, а что, Асад то же самое, Аким то же самое. Ну, то есть, вот наследная монархия – это единственный живой, недемократический вариант правления. И мы это видим во всех остальных странах. Вот. Во всех остальных случаях должны были работать выборы, либо тогда не работает ничего. Вот я думаю, что самый главный результат, вывод казахстанского варианта, да, в том, что вывод заключается в том, что если вы строите изначально недемократическую систему, где право – инструмент в руке правящей верхушки, то тогда не работает никакой транзит. То есть никаких гарантий вы получить не можете. Никакого декрета там, о том, что там, как там Павел I, да, при мне будет как при бабке. Да. Пообещать-то можно, но потом ни черта не работает. То есть работает только наследная монархия. Вот. А здесь, ну, то есть любой получающий значит, всю полноту власти, ну, неважно каким способом, да, моментально отменяет все наследие предыдущего Елбасы. Сергей, але все ж таки ёсць розніца паміж краінамі гэтымі вот азиатскими и Беларусью. Да, несомненно. Наследная... В пользу, кстати, азиатских стран в этом смысле. Они облегчают транзит. Мы же видим, как быстро все, как мне кажется, закончилось в Казахстане. То есть, вот эта вот традиция, как сказать, номенклатуры, я не знаю, кого там, да, элит, ну, слово элит такое здесь сложное, да. Но, в общем, те, кто привык служить государеву людей, им надо было быстро определиться, кому стоит поклониться. Да. Как только Токаев продемонстрировал, что, значит, у него есть ресурс, ну, видимо, основной этот внешний, да, этот ярлык на княжение в виде ОДКБ. И как только, значит, все решили, что, ну, окей, значит, теперь у нас новый хан, да, а старый, как бы, значит, уже не он, не оказался наш отец не отцом, а сукою, да. Вот. И тут же, значит, естественно, все перестраивается. Вся система сейчас будет работать на культ личности Токаева, например. Вот. И в этом смысле, то есть, это как бы, она устроена таким образом, что вот этот сложный период, это момент, насколько решительно, насколько удачно удалось перехватить рычаги основные там, тому, кто претендует, на того, кто был. Вот. А у нас, конечно же, это все сложнее, потому что черт его знает, насколько наши всю свою жизнь видят в том, чтобы исключительно подчиняться. Нет ли там у кого-то еще каких-то амбиций, нет ли у кого-то там желаний по сторонам смотреть. Плюс у нас же еще и геополитически все-таки немножко другая. Ну, терпеть не могу этого слова, но Запад рядом слишком, понимаешь? Там как бы Китай нависает очень сильно. Вот. Но тоже со своими легизмом, да, традицией вот этой, когда, значит, я начальник, ты дурак, условно говоря. Вот. Так что, ну, при всей разности я бы все же сказал бы, что эта разница скорее в пользу быстроты вот этого верхушечного переворота. Абсолютно никак не меняется, естественно, содержание системы. Да, система власти остается той же самой. Вот. И дальше работает неограниченный правитель с полным поклонением, естественно, ритуальным. Ну, то есть, вот как бы этого любили, сейчас его там будут проклинать. Сейчас окажется, что он виноват во всех бедах. Что это именно благодаря тому, что он сосредоточил в своих руках и своей семье там основные богатства, да, он породил класс бедняков, которые, собственно, значит, и стали движущей силой революции. Але наколькі, ну там вот все ж таки, як ты кажаш, хан, традыцыі ад бацькі да сына, а у нас наколькі вот лёгка гэтую правесці можна такую перадачу? А никто не пробовал же еще, никто не знает, будет ли это работать. Ну, то есть, это всегда надежда, это всегда риск, в этом-то и проблема. Да, Лукашенко же, на самом деле, он при всей своей... Понимаешь, он как сказать, я все же считаю, что его часто неправильно оценивают. Да? То есть, он внешне волюнтарист, но это человек, который обладает такой почти религиозной верой в силу бумажек. Да, вот его этот знаменитый анекдот, этот Федут, да, так не работает. А если я приму указ? А если, ну, то есть, так не работает. А если я приму декрет про совбез там, или напишу новую конституцию, или что-то еще? Он, конечно, где-то чувствует, что, скорее всего, после него начнется полный ревизионизм, и поэтому постоянно говорит о том, что ну вы же там не забивайте мои праздники, которые я придумал, там, вот это народное единство, там, эту линию Сталина и прочие все эти фейки, да? Он понимает, что это, скорее всего, не проживет, но он надеется на то, что это можно как-то бумажками закрепить. Он именно этим сейчас и занимается.
Сергей, але як ты лічыш, все ж таки калі арыентавацца вырашылі зараз не на казахскі, а менавіта на азербайджанскі там варыянт, на вот сирийский, да, ну северокорейский, да, вот гэтыя ўсе, то ці нелагічна было б ввогуле адмовіцца ад гэтай вось мітусні с референдумом? Да, конечно, несомненно. И этот референдум никому не нужен, это видно, как никто не понимал, он был как, не знаю, там, пятое колесо в телеге. Да? Никто не понимал, куда его пришить, никто не понимал, куда пришить это Всебелорусское народное собрание. Понимаешь? Потому что в идеале, конечно, там должно было быть написано, что Лукашенко продолжает править до тех пор, пока не подрастет Коля. Но ты понимаешь, что так нельзя написать, да? Поэтому нужно, чтобы смысл был этот, но как бы это сделать так, чтобы это выглядело прилично? А прилично не получается. И получаются вот такие вот Франкенштейны, да, лоскутные, да, там же видно, там конкретно видно, что прямо текст писался разными людьми, и он даже окончательную юридическую редакторскую правку не прошел, понимаешь? То есть я ж когда-то работал и писал такие вещи. Зараз вот абсолютно все по барабану, ну иногда не до законов, навошта хавать уже свою потому сутность что, секунду, а вот это вот важный нюанс, потому что иногда не до законов всегда подразумевается, что это какой-то такой исключительный момент, понимаешь? Вот. И очень опасно превращение вот этого иногда не до законов в, собственно, суть законодательства. Не право, потому что это не правовая система, которая подразумевает формальное равенство перед законом, а это именно инструментальная штука, когда вот я что хочу, то и делаю, и это закреплено в законодательстве. Мы будем вас бить, а нам за это ничего не будет. И мы будем находить для вас все статьи, которые только захотим, да, там, вплоть до высшей меры, там, значит, за измену Родине и так далее. Вот. Но проблема в том, что когда ты начинаешь это превращать в право и в длительную систему, ты получаешь полноценный национал-социализм. Понимаешь, ты получаешь Третий Рейх. Я сейчас читаю как раз несколько книжек по истории, и экономической в первую очередь, но и, значит, естественно, и что происходило внутри страны. Вот. Это абсолютная аналогия. То есть сначала ты пишешь указы, декреты, которые облегчают тебе работу, а дальше уже это начинает работать само. Там уже ничего не нужно, понимаешь? Там уже все, вы же сами все понимаете. Вот. И эту штуку, на самом деле, развернуть очень сложно. И Лукашенко это понимает. Вот. То есть, как бы эта идея иногда... Он же не говорил всегда не до законов. Вот же смысл этой фразы. Иногда не... Сейчас такой момент, когда... Точнее, даже он тогда сказал, что еще он не наступил. Вот, потому что он не может окончательно уже определиться. То есть, он не может дать окончательную бумажку, индульгенцию на все гадости, которые за него будут делать его опричники. Он все время будет говорить о том, что там... Нет, я же, конечно, имел в виду, но не сейчас. Потому что он же понимает, что есть риск не нулевой, что придется в конечном счете отвечать за свои приказы. Вот. И поэтому, еще раз говорю, нужно придумать такую систему, которая превратилась бы вот из этой чрезвычайщины, облеченной сейчас в нормы, да, с тем, чтобы заработали какие-то нормы уже без чрезвычайщин. А это очень сложно сделать. И пока не получается. И в этом, я думаю, сейчас самое главное содержание политического момента. То есть Лукашенко постоянно всем говорит: окей, мы перевернули страницу, окей, там, мы победили, расскажите всем, там, перестаньте там, думать, да, там, перестаньте сомневаться, начинайте работать. Начинайте работать, это означает, заканчивайте период чрезвычайщины и возвращайтесь, как было раньше, да, новая нормальность. А она не случается. Он каждый день, каждый месяц говорит о том, что давайте, а не получается. Ты однажды вот в эту ловушку попал, и ты в ней вынужден, понимаешь, вечно находиться. Атрымаецца нейкім чынам бумажку нейкую подписать, каб вернуть эту нормальность? Ці это уже от его не залежит? Нет, конечно, никак не бумажки, это абсолютно не зависит. В том-то и дело, наоборот, я же говорю, что главным для него сейчас является, начиная с появления этого декрета, осознание того, что бумажки не работают. Бумажки работают тогда, когда работают и без бумажки. Вот в чем фокус. В системах вот таких, которые он выстроил, когда работает воля, там, значит, фюрера, условно говоря, вождя, да, того, кто находится на вершине вот этой вертикали власти, термин, который он придумал, он первым этот дизайн построил на постсоветском пространстве, все остальные потом его скопировали. То есть, пока это есть, строго говоря, бумажки всерьез не важны. Вот. А бумажки важны тогда, когда это... Ну, то есть... И поэтому, еще раз говорю, вот у него сейчас процесс осознания того, что, как сказать, вся система – это он.
Понимаешь? Все идеи, да, это он. То есть все попытки сказать, а давайте, ребята, как-нибудь придумаем коллективного Лукашенко. Ну, то есть не работает. Сергей, я яшчэ вярнуся да твайго апошняга стрыма. На яго заканчэнне ты сказаў, што зараз зусім іншая сітуацыя, чым была ў 20-м. Да, я уже думаю, что поторопился немножко с этим выводом. Дело в том, что мы же видим, как на самом деле Токаев довольно быстро понял, что есть шаги, которые могут стать необратимыми. И действительно, вот, вероятнее всего, он тоже имел в виду эту ситуацию, про которую я говорил. Образование вот этого нового профсоюза, содружества диктаторов, да, смысл которых является, вот, как Лукашенко любил говорить, да, то есть как он называл образно смысл союзного государства? Вот мы с Путиным стоим спиной к спине, отбиваемся от внешних угроз, и никто нас, значит, не наклонит там, и так далее. Ну, действительно, если вы стоите спиной к спине, то сложно наклониться. Вот. А теперь, так же, как в свое время в экономике, значит, было придумано вот это единое экономическое пространство, как попытку придумать альтернативу вот этим двусторонним отношениям, перенести их на многосторонние, так эта идея стоять спиной к спине, значит, вот уже с несколькими людьми. Вот, но мы же видим, что Токаев, он меня на самом деле удивил. Это, похоже, у человека есть своя собственная политическая субъектность. То есть он не пешка, это явно сейчас, это четко мы видим. Да. Скорее всего, это все-таки особенности, видимо, образования и карьерного роста. Да. Это все-таки это дипломат, это человек, ну, это не бай точно, да, он просто оказался в этой позиции. То есть, грубо говоря, это вот такой аналог, это Асад, младший, который был там врачом, обучавшимся на Западе, да, офтальмологом. Но просто так получилось, что пришлось стать на этом месте. И вот и он примерно человек, который оказался на этом месте. Конечно, нужно быть, с одной стороны, для своих, значит, как сказать, для своего государева люда, да, чиновников нужно быть баем, а с другой стороны, видишь, о чем он начинает говорить. Я даже примерно догадываюсь, откуда эти идеи берутся. Он говорит о том, что нужно как-то, наверное, исправлять перекосы предыдущего правления, связанного с неравномерным, несправедливым распределением национального богатства. Слишком большую долю получали слишком малое количество людей. И эта идея, мы знаем, откуда она берется. Это же прямая перепевка Common Prosperity, это лозунга нового, которому меньше года Си Цзиньпиня. Угу. Ну, то есть, вот, и благодаря этому пока что вот, значит, мысль моя о том, что окончательно закрепляется вот этим ДКБ эта ситуация, да, она вот как бы вовремя оказалась отменена. Вот калі ты казаў про тое, что зараз мы назіраем новый стан беларускай сістэмы, белорусской точно, потому что Лукашенко действительно сейчас окончательно укрепился в том, что не работает никакой транзит ни в виде там места блюстителя, ни в виде двоевластия, ни в виде еще чего-то. То есть вот гэтыя новыя контуры, гэта вот тое, что ты опісаў зараз, вот такія змены, да? Наколькі яны зараз будуць, ну я не ведаю, оформляться далей, и что мы атрымаем по выніку? Ну вот, опять же, я же практически все уже сказал про то, что происходит, да, то есть новизна в том, что я думаю, что будет попытка даже, знаешь, у меня такое ощущение, что в интересах Лукашенко было бы получить результат на референдуме непринятия этой Конституции. Несмотря на то, что она все равно уже сделана как такая, что ли, самая безопасная, которую только можно было придумать для него. То есть там расставлены везде, там абсолютно, то есть, ну, весь его смысл содержания в том, что, значит, мы можем делать все, что угодно, нам за это ничего не будет. И никакой ответственности мы за это не несем, и преследовать нас не можете, и там иммунитет у нас, и я там пожизненно, значит, нахожусь вот в этом клубе, значит, небожителей, которые там иногда раз в год будут собираться и смотреть, как там происходит все без нас и так далее. Вот. Но еще раз говорю, что сейчас, я думаю, новизна даже не сколько в том,
в тот момент, когда я говорил об этом новизне, а скорее как раз после того, когда вот этот АДКБ попросили на выход. Угу. И внезапно выяснилось, что Лукашенко, который считал себя дизайнером этой системы, ну, начиная от Евразийского союза, соперничая за пальму первенства с Назарбаевым, теперь остался один он, и наполнял его вот тем содержанием, которое хотел, а именно вот этот профсоюз взаимовыручки. Когда, значит, любая угроза, значит, правителю со стороны народа, который предположительно его всенародно избрал, объявляется внешней террористической угрозой. Ну, потому что обычно же внешние террористы, мы же знаем, как действуют, да, они же проникают на территорию, значит, требуют снижения цен на бензин для беднейших. Этим яны ж нейким чином добиваются повышения. Но это нет, это как раз они пользуются этим моментом. Вот. А потом убирают все трупы, которые образовались, чтобы никто даже не заметил, что они там были. Ну, в принципе, как бы я, глядя на... рассуждать в этой логике, то получается, что международные террористы победили. Ну, то есть, как бы цены снижены, пускай на полгода, да, только на 180 дней. Вот. Ну, это смех смехом, конечно, это очень абсурдные вещи, и на самом деле мы же видим, как Токаев очень быстро от этой риторики отказался. Да, то есть он даже твиты потер о 20 тысячах, значит, этих наемников, которые готовились там в каких-то лагерях там горных, там, не знаю, там на катке Медео, там, или где они еще там готовились. Ну, в общем, весь этот бред куда-то пропал. И тела пропали, и террористы пропали, а выяснилось, что сейчас немножко другая ситуация. И Лукашенко, конечно, слегка, как бы, наверное, недоволен, мягко говоря, этой ситуацией. Потому что только-только он расправил плечи, значит, крылья у него выросли, да, и он такой, значит, снова этот евразийский богатырь, как раньше он был славянский богатырь во времена Заметалина, сейчас он евразийский богатырь. А тут внезапно выясняется, что нет нифига, да, что есть силы гораздо более серьезные, Россия достаточно беззубая, и Россию плюс еще бьют не только на Востоке, но и на Западе. И все, что у него остается, если ты смотрел внимательно или слушал его выступление в этом с Царских ворот во время Рождества, да, он сказал о том, что все, мы без России никто. Если Россия рухнет, то, значит, и там нас вообще мы даже не заметим, что с нами будет. И содержание вот этого года народной, чего там, господи, исторической памяти, да, мы же видим, как оно начинает преобразовываться в абсолютно вот эту вот москвоцентричную эту идею. Как он же даже когда говорит о том, что есть какие-то наши соседи, которые там считают свою территорию своей, и болеют фантомными болями, он даже не понимает, что он, по сути, говорит про Россию. Он имеет в виду, конечно же, Польшу, которая... Он перечисляет, он там фраза построена, я внимательно ее переслушал. Он говорит на совещании своем большом, это не во время выступления было, Рождества, значит, говорит о том, что... Значит, кто-то всегда нас рассматривал как плацдарм для нападения на Россию. Ну, это понятно, это Польша. Хотя, на самом деле, это всегда было одно и то же государство. Это с таким же успехом можно говорить, что и белорусы Кремль захватывали. Да? Вот. А есть те, кто страдает фантомными болями, значит, и считает нас своей территорией. Это, конечно же, он имел в виду ВКЛ. Хотя мы знаем, кто на самом деле страдает имперскими болями, а Литва и Польша нормально превратились абсолютно в... Там, с небольшими поправками, но все же обыкновенные страны, не страдающие как раз вот этими вот вещами, что у кого-то что-то отрезано там и так далее. Знаешь, как шведы говорят, как здорово, что мы проиграли под Полтавой. Мы, наконец, стали обыкновенной страной без имперских замашек. Да? Так вот, надо и России примерно в это же превратиться. А она не может этого сделать. И Лукашенко понимает, что у него остается только вот это. А Россия слабеет, и наоборот, вот выясняется, что этот мир, он как-то все сжимается и сжимается. И разница вот в выступлениях 7 числа и 11, 10, буквально несколько дней. Сначала он уже такой прямо аж светится, как начищенный самовар, да, говорит о том, что мы сейчас и в Украину будем возвращать в лоно истинной веры, а то там расколы.
Вот. А теперь как-то все, остается только одна Россия, понимаешь? Ну там ввогуле да з гэтым гісторыкам конечно дзіўныя справы творяцца. Это досыць толькі яго заяву про тое что падчас Рэчы Паспалітай тут беларусаў оккупация была, да беларусаў на меняли да. Вот. Ну мы конечно все читали Некрасова и ведаем дзе каго меняли на собак. Так он это же и читал, да, с другого боку один расійскі гісторык написал что вот у тыя часы Рэчы Паспалітай з России, ну тады еще не Российская империя, адтуль з тых тэрыторый у Рэч Паспалітую уцякло 18 тысяч крепостных селян. Ну, видать, для того, каб их на собак поменяли, бегли люди. Ну, вот. Конечно, да. Вот. Ну, так что тут с гэтым не будем. Сергей, яшчэ ёсць у мяне пытанне да цябе, звязанае с санкцыямі. Не падаецца табе, што ўсё ж таки вот мы шмат кажам про тое, што вот зараз санкцыі запрацуюць на поўную моц, і тады рэжым адчуе, але ці не падаецца, што ўсё ж таки не ведаю з-за якіх прычын, ці то санкцыі дзіравыя, ці то слабыя, ці то рэжым такі моцны, ці плечо Крымля такое моцнае, але выстаялі, і вот далейшая ўвогуле этая санкцыйная палітыка мало сэнсу мае. Нет. Значит, тут сразу снова несколько вопросов, поэтому сразу несколько ответов. Первое, работает ли, а второе, выстояли ли. Значит, видимо, ты имеешь в виду статью Financial Times, которая написала о том, что вопреки всем санкционным режимам, значит, последние месяцы прошлого года объем внешней торговли со странами Балтии в Беларуси вырос. Ну и это в тем лику, да. В принципе, на самом деле ничего удивительного здесь нет. Все прекрасно, нормально объясняется. О чем идет история? О том, что как выстроен дизайн санкций американских. Да? Значит, новые контракты невозможно заключать после 1 января этого года. Старые контракты продолжают работать до 1 апреля этого года. Соответственно, ну, как бы разумно предположить, понимая, как это все устроено, что, ну, как не наешься, не налижешься, да. То есть идея была набрать как можно больше. То, что делала Яра, вот постоянно оттягивая этот момент, понимая, что все равно придется прогнуться, да, и как бы с американцами же с ветром не поспоришь, понимаешь. Вот. Мочиться против него сложно. Вот. Поэтому, скорее всего, эти месяцы это не тренд, это просто вот такая... Это примерно как, я не знаю, там, резкий рост продаж минского метро перед повышением его. Ну, то есть, это разовая ситуация, потом будет слабее. Давайте посмотрим на тенденцию последующих 2 кварталов, и после этого сможем оценить, работают эти санкции или нет. Больше того, конечно, они дырявые. Ну, разумеется, потому что так они принимаются. Но фокус заключается в том, и в этом была моя догадка, и, скорее всего, в эту сторону дело движется, что, как сказать, содержанием момента последующего будет то, что эти дырки будут обнаруживаться и постепенно законопативаться, понимаешь? И для этого как раз и придуман этот механизм американский, который позволяет оперативно вмешиваться и менять дизайн этих санкций. И они в этом случае выступают таким золотым стандартом, на который начинают ориентироваться все остальные. Вот. Плюс теперь, значит, по поводу... И еще раз говорю, я вообще, опять же, в последнем стриме своем высказал такую догадку, что это не санкции, на самом деле. Дело не в санкциях. Посмотри на историю с Россией. Они же тоже очень много рассказывали, как у них смеялись Искандеры в 2014 году после санкций. И как у нас сейчас появится и рыба своя, и сыр там, и, ну, сырный продукт, и так далее, да, и прочее. Ну, с курицей там, ладно, получилось, да. Вот. Но фокус в том, что сколько лет прошло, а санкции продолжают оставаться. И это уже не санкции, это уже... Ну, то есть, посмотри, во что это превратилось. Это совершенно другая внешнеполитическая обстановка. То есть, вот Россия теперь, вот она занимает определенное место, из которого сложно выбраться в представлении западных политиков, и наоборот. Да? То есть, это вот содержание нового мира. Так и здесь. То есть, значит, либо этот вопрос решается быстро, ну, тем или иным способом, да, там санкции снимаются, потому что... Ну, вариантов несколько, да, там Запад решит, что, ну ладно, мы вас прощаем. Или там Лукашенко скажет, вы знаете, я там передумал и там, выпускаю всех политзаключенных, устал и ухожу, да, ну или что-нибудь еще в этом духе. Вот. Если этого не происходит, то тогда мы идем ровненько по треку России. И это становится настолько постоянным, вот это вот, сказать, представление для Запада о том, что вот все, а мы не Запад, мы не западный мир, мы не цивилизованный мир, мы русский мир, с которыми вот общение вот такое. Да, дадим по яйцам там, и так далее, понимаешь? И, ну, то есть, это новая холодная война.
Хотя, на самом деле, здесь не очень годится этот термин, я не люблю его употреблять, потому что холодная война была войной за статус-кво. Здесь немножко другое. Здесь попытка переписать эти альянсы идет, на самом деле. Что с той, что с другой стороны. То есть выдумать какой-то вот это новое статус-кво. Поэтому она сложнее, чем холодная война. Вот. И белорусская страна, конечно, власти это понимают. Именно от этого ты же видишь, как у них там сейчас активизировалось это все из серии там. А можно мы там напомним Папе Римскому, что мы там очень любим Святой Престол, а помогите нам, значит, там, с министрами иностранных дел встретиться там. А можно мы вам расскажем, что мы Конституцию придумали, а посмотрите, а вдруг она вам понравится. Ну, то есть, это все понятно, что происходит. То есть, они прекрасно понимают, что это будет работать. И будет работать долго. Потому что сами они ничего не сделают для того, чтобы они перестали работать. Сергей, я вернусь до твоих слов про то, что может быть... Минуточку, я забыл еще сказать, последнее предложение. Потому что не сработало... Почему они это понимают? Потому что не сработали вот эти вот резкие тактические меры. Это как в шахматах, я еще раз говорю. Когда у тебя ты понимаешь, что у тебя позиционно позиция безнадежна, и ты ее, играя, как бы, чем дольше, тем хуже она у тебя будет, ты вынужден искать осложнений. Причем часто необоснованных осложнений. Отсюда и все эти, значит, провокации. И самолет, и граница, там, беженцы. Там, ну, что только тут не придумаешь. Не работает. Вярнуся да пытання Канстытуцыі. Вот было сказано про тое, што можа быць Лукашенко і хоча, каб прагаласавалі супраць этого новага проекта, то можа быць стратэгія Дэмсіл за тое, каб праваліць гэтае галасаванне, яна атрымліваецца працуе на Лукашенку. Ой, сейчас очень сложно, на самом деле, уже говорить о том, что на что работает. Во-первых, потому что очень мало времени осталось, просто уже никто не успеет поменять эту стратегию. Скорее всего, да, месяц. Раз. Второе, ведь когда она вырабатывалась, она же вырабатывалась в ситуации, когда еще не было текста. Угу. И там ставилась задача не отношения к тексту, потому что подразумевалось, что это оба, там, как сказать, сделать хорошо для Лукашенко, там, только вид сбоку. Вот. И поэтому идея была в том, что, значит, это голосование для нас, не для Лукашенко, для того, чтобы выразить свои собственные отношения и в очередной раз понять, там, почувствовать плечо товарища и так далее. Может быть, имело бы смысл подумать над тем, что... Но я не уверен, что это как бы может быть легко воспринято. И, честно, я на самом деле я за этот вариант Конституции. Я за любую движуху. Я за любую ситуацию, которая меняет статус-кво. Да, потому что изменение статус-кво сейчас – это все больше рисков для устойчивости той системы, которая и так не знает, за что хвататься. Вот. Но я не уверен, что эту идею можно нормально продать сейчас людям. Да? Это же требуется объяснять. Как ты начнешь людям во дворах говорить о том, что демократическая оппозиция предлагает голосовать за вариант, предложенный Лукашенко? Там придется много объяснять, почему это так. Поэтому что тут долго тлумачить? Сказать так, Чалы закликал голосовать, потому что он хочет движуху. Если не объяснять, то тогда появятся другие объяснения, которые объяснят, почему Чалы за вариант Лукашенковской конституции. Это будет только хуже. Так не работает. К сожалению. Просто мало времени, реально. То есть, если было бы больше, может быть, еще и успели бы как-то объяснить. А сейчас, что называется, second best, да, но тоже неплохой вариант. Еще раз говорю, ставится цель не отношение к Конституции, ставится цель отношения к голосованию. Сейчас, вот той стратегии, которая есть. Тоже, в принципе, неплохо. Ну что ж, здзіўляецца Ірына Баравіцкая. Месяц, вы сапраўды лічыце, што рэферэндум будзе ў лютым. Вот як сказаў Сергей, тут ситуация такая: альбо ўвогуле адмаўляцца от этого референдума, альбо проводить як прызначили. Нет, во-первых, его же не удастся, понимаешь, отменить под видом, то есть, не получилось чрезвычайщины. Да, хотелось войны, или хоть какой войны, хоть интервенции вот этих сил там и так далее, да. А тут значит, вот вам пару дней на сбор, и там в течение 10 дней вы метаетесь, да. То есть, еще даже погеройствовать не успели там рассказать о подвиге Озаренка, там, или что там еще, очередное, там, значит, орден за мужество какой-нибудь, там, значит, при охране какой-нибудь сарая, там, и прочее. Вот, то есть, нет чрезвычайщины, которая позволила бы нормально списать какого-то конфликта, да, которая бы позволила списать этот референдум, сказать, не время сейчас проводить, значит, значит, придется проводить.
Ну что ж, я яшчэ раз нагадываю всім подписываться на наш YouTube канал і таксама на YouTube канал Сергея Чалова, Чалы Лайф. Шмат цікавага і у нас, і у вас. І Сергей, прогучала ад цябе про тое, что ну вот зараз Лукашенко пачаў так мысліць і там планаваць такими гарызонтамі, ну як мінімум до 2025 года. Узнікла пытанне, можа быть і дэмакратычнай нашим сілам апозіцыі, там офісу Светланы Тихановскай, там Латушку там уж самому таксама пачаць такими нейкімі вось гарызонтамі думаць, планаваць свои дзеянні і гэтак далей. Я гэтае пытанне задаў у панядзелак. У нас у эфіры быў Сергей Валерый Кавалеўскі, кіраўнік кабінета прадстаўнікоў Светланы Тихановскай, і ён сказаў, что да, я згодны з тым, вот с гэтай думкай Сергея Чалова, что трэба і нам таксама вот планаванні такія рабіць. У тебе есть бачанне того, что вот может быть над чым ім, калі вот планаваць вот менавіта вот таким часовым промежках, на что засяродзіць увагу? Нет, ну, во-первых, здесь немножко сложнее, да, то есть хотелки Лукашенко не есть возможности Лукашенко, это надо четко понимать. От того, что он сказал, что я хочу досидеть до 25-го, не означает, что он может досидеть до 25-го. Да, это как в знаменитом анекдоте: доктор, там, значит, у меня проблема, сосед говорит, что может там каждый день. Так и вы говорите, в чем проблема, да? Вот. В данном случае Лукашенко заклинает реальность на самом деле. Второй вариант, то есть, как бы, второй вопрос – это то, что мыслить нужно не горизонтом временным, а мыслить нужно очень простым принципом. Действия наши, нынешние, тактические, они приближают к стратегической цели или как бы мешают нам ее достижению? Потому что стратегическая цель одна, и она гораздо более глубокая, чем просто сменить там Лукашенко на кого-то, может быть, еще одного Лукашенко. Мало ли что может быть. Ну, то есть, вот хотели, как мне говорят, там, ну вот же, они же добились отставки правительства. Ну и что? Как бы, ну вот Крыловский квартет, да, и как бы и снова играют ту же мелодию. Вот. Не в этом цель. Цель, на самом деле, демократизация. Цель создания нормальной системы, в которой право бы работало, сменяемость власти бы работало, и работали бы законы, которые были бы для всех одинаковые, а не только для тех, где друзьям все, а закон врагам. Вот. И, ну, то есть, тут нет такого дедлайна, по которому там имело бы смысл про это думать. А все остальное – это тактические вещи. И каждый тактический шаг нужно выверять по поводу этого. То есть, если это имеется в виду, то есть, не надо забывать вот эту вот окончательную длинную цель. Потому что в последнее время, и я об этом говорил на стриме, у меня есть ощущение, что прицел сбивается, да, из-за тумана там, или еще что-то, видим короче. И поэтому появляются такие идеи, там, главная цель, там, освобождение политзаключенных, там, главная цель, там, значит, еще какая-то. Нет, главная цель – демократизация страны, превращение ее в нормальную. Она подразумевает много-много-много там шагов, но каждый из них должен, еще раз говорю, рассматриваться с точки зрения того, ведет ли он туда или затрудняет нам путь в эту сторону. Ну, тым не менш, кожны свой эфир, і я цалкам з гэтым згодны, гаворыш свабоду. Абсолютно, Ольга Лойко по всем политзаключенным. Да, и особо журналистам, конечно. Ну, на самом деле, это же чудовищная ситуация, когда... Вот про гэта той же самый Иван Краўцовы гаварыў, что вот сёння дамагчыся вот гэтага вызвалення палітвязняў. Окей. Ну, то есть, Лукашенко с легкостью вызволит 100, посадит 200, вызвали 1000, посадит 2000. Но система не меняется. Да, то есть, ну, как бы... Может он дать какие-то гарантии, что, значит, освобождение это не способ для него, там, значит, как сказать всем, ну, вы видите, там, значит, я же говорил, там, ценой, ну, грубо говоря, цена какая этого будет, да, и с той, и с другой стороны. Вот понятно, что его интересует, как он же на самом деле все говорит, да, то есть, когда тот же Иван говорит о том, что мы не знаем, чего хочет Лукашенко, да знаем мы, чего он хочет. У него же всегда работает этот психологический механизм перенесения. Вот он, выступая на совещании своем, да, советовал, что казахам сделать. Встать на колени и попросить прощения у силовиков.
Вот и как бы он себе представляет народное примирение. И никак по-другому. Очевидно, что это неприемлемый вопрос. Да? Понятно, что страдания этих людей – это чудовищная ситуация. Но вопрос, хотят они выйти этой ценой? Переворачиванием страницы и так далее. И продолжением ситуации, когда на их месте может с легкостью просто оказаться еще такое же количество людей. Может, кто-то и согласится. Я думаю, опять же, это спрашивать надо. И им же, я так понимаю, этот вопрос задавали тоже с той стороны. Все эти круглые демократические демократы, круглостольные. И что-то как-то мы не видим больших желающих писать прошение о помиловании, становиться на колени перед ОМОНом или кем-то еще. Сапраўды, на завяршэнне пытання ад аднаго з нашых гледачоў, які загадзя даслаў яго. Летом 2020 і восенню Сергей Чалы даваў даволі дакладныя прагнозы на бліжэйшую будучыню. Можа, паспрабуе даць прагноз у новых умовах? Сейчас очень сложно, на самом деле, я же говорю. У меня даже... То есть, поймите, что давать прогноз можно тогда, когда начинает вырисовываться какая-то новая тенденция. Мне казалось, что она уже начинала вырисовываться, она развернулась в другую сторону. То есть я могу... В субботу еще подавалось, але сейчас тоже, но уже в противоположном направлении. То есть я же говорю еще раз, сейчас ситуация снова начинает обретать другие очертания, но теперь мы видим, что не работает этот вариант этой новой, господи, геополитической, когда я слышу слово геополитика, хватаешь за свой симулятор. Сложно обойтись без этого, да? Этой союзной новой реальности, когда... Хотя, пожалуй, нет, я попробую. Из того, что я говорил в стриме, да, что остается валидным до сих пор, это осознание этих старичков, глядя на судьбу, отряд не заметил потери бойца, яблочку песню допел до конца, да, то есть Назарбаев пропал, и его даже уже по имени не называют, и в Казахстане, и где-то еще. Да, там выступал 11 числа в парламенте Токаев, и говорил про Назарбаева, ни разу не называв его ни по имени, ни по фамилии. Как с Навальным. Но то, что теперь для них и стало ясно, что сидеть нужно до последнего, до смерти, никакие варианты транзита, это действительно новая ситуация. И это реально новая ситуация, в том числе и в стране. Потому что, строго говоря, мы же это прекрасно понимаем, Лукашенко не только наружу обещал свой уход. Он же и внутри страны большому количеству людей, которые вынуждены еще оставаться на своих рабочих местах, до самого верха. Это было смыслом этой сделки с дьяволом. Потерпите еще меня немного, говорил он им. Этот срок точно последний, рассказывал нам круглостольный демократ, объясняя эту Конституцию. Мы видим, что нет, нифига. Она про другое, про то, что хочу быть вечным. Понимаешь? И в этом проблема. То есть золотая рыбка может исполнять желание до определенного только момента. Но когда ты захотел стать владычицей морской, тут что-то сломалось, понимаешь? И снова вернулся к корыту. И это еще раз говорит о новой ситуации. И как на осознание этой ситуации, того, что Лукашенко фактически кидает не только чужих, но и своих, как оно повлияет на умонастроение внутри аппарата, это очень интересный вопрос на самом деле. Это новые, степени свободы, это физический термин, подвижности, да, то есть появляются новые точки, где оно гнется. Тут глядячи, про який аппарат говорить, коли говорить про силовой аппарат, я не говорю про силовой аппарат. Силовой аппарат не умеет управлять. Силовой аппарат умеет карать. Понимаешь? Можно сколько угодно поставить замов на какое-то производство, все, что они умеют, это контролировать потоки. Они не умеют создавать стоимость, они не умеют управлять. Для этого нужно сотрудничество людей, которые там остаются. И там есть люди, которые для себя решили, что окей, как тоже, например, не знаю, Калаур самый хороший пример, да?
Да, я понимаю, что это выглядит хреново, но вот, типа, моя задача сделать так, чтобы вот суверенная банковская система существовала, это для меня высшая ценность. А то, что там кровь на улицах льется, да пофиг на нее. Да, в конце концов, Джон Перпорт Морган говорил знаменитую свою фразу, что основные деньги люди делаются тогда, когда на улицах льется кровь. Вот. Но это же все равно какая-то сделка с совестью. Это же все равно какой-то вопрос цены. Ну что ж, да, і тут, нягледзячы на тое, што Сергей сказаў крыху раней, што яшчэ невядома, ці дасядзіць ён да 25-го года, але судзячы па апошнім словах пра тое, што ён хоча быць вечным і рабіць усё, каб сядзець, невядома. Нет, нет, более важные слова – это то, что хотеть он может все, что угодно. Вопрос, может ли. Это ключевой вопрос. И как раз-таки осознание того, что не все в его руках. И поэтому так много нужно говорить про то, что мы там, значит, если не Россия, то все, это же кругом нападение на Россию, это же все по периметру, через нас идут и так далее, и так далее. Я же говорил вам, что это все там угроза, а мы должны быть только там и так далее. Это ощущение, вот это вот insecurity, это ощущение того, что как-то что-то становится неуютно, понимаешь, в одиночестве. Как-то сквозит, как-то, знаешь, как это... Такое готическое ощущение, да, то есть вот пока ты ночью сидишь у костра, да, тут безопасно, как только выходишь за пределы, там ночь темна и полна ужасов. Ну, да, галоўнае, каб ўсё ж таки там у Москве, дзе таксама разглядалі вот этот вот, ці можа быць казахскі варыянт як прымальны для сябе, і там с этим дзяржсаветам все это у Путина были всякие штучки. А зараз расійскія палітолагі, той же самый Гращенков Илья піша, што магчыма яны зараз под уплывам этих падзеяў адмовяцца ад такого варыянта транзіту і возьмуць на ўзбраенне вярнуцца да вот гэтай даўняй ідэі агульнага кіраўніка саюзнай державы. Нет, не думаю. У меня вообще совершенно другое представление о том, что в России происходит и куда она движется. Ну, не знаю, может быть, это тема отдельного разговора, потому что она такая длинная достаточно. И как бы ключевое, почему я так думаю, потому что есть существенная разница в политической системе все-таки России и Беларуси, и Казахстана, и прочих азиатских деспотий. Путин не диктатор, Путин разводчик, Путин функция. Это человек, который удовлетворяет сложившееся статус-кво, который вырабатывается в том числе не им. Да? Это четко было видно по всем предыдущим. Да? То есть это человек, который прикрывает. То есть он продает себя существующим силам, включая вот эту вот опричнину. Да? Продает себя очень просто. Он говорит о том, что, ребята, вы же видите, что вас ненавидит народ. Да? Если не я, вас разорвут. А меня любят. Потому что я одновременно и там Дон Румата, и Штирлиц, и вообще там все, что хочешь вместе. Да? Настоящий полковник, и, в общем, все вот эти архетипы. Вот. И в этом смысле все-таки то, что будет с Россией, это не желание, не хотение Путина. Вот. И из того, что, опять же, я разговаривал с политологами российскими, которые... из России во время вот этого Карпача, например, да, форума, они говорили о том, что мы себе представляем вариант, когда силовая группа может придумать то есть вариант гарантирования себя и своих интересов, в первую очередь денег, конечно же, да, у власти. Потому что, ну, еще раз, надо понимать прекрасно, что там есть сейчас серьезное расхождение в интересах элит с интересами самого Путина. Путин хочет уйти из жизни великим политиком уровня там, геостратега какого-то, там, не знаю, что-то сделать с Украиной, там, как-то договориться с Западом, отвоевать себе какие-то сферы влияния или что-то еще. А у элит, слушай, все родственники и деньги на Западе. Им новая холодная война и новый железный занавес нафиг не нужен. Поэтому тут все-таки с Путиным немножко другая история. Я думаю, что мы можем увидеть холодное лето 53-го на примере там, Путина. Да? Ну, скажем, давай я пофантазирую. Да? На место Путина приходит какой-нибудь фигура, которая будет выглядеть прилично. Ну, более прилично, чем Путин. Потому что, в принципе, это уже несложно. Да? Например, какой-нибудь Кириенко. Да? Такой условный сислип,
системный либерал, но который целиком будет подконтролен тем, кто его поставит. Да, Запад вполне может даже это съесть, посчитать это. Ну, как в свое время Медведева готовы были воспринимать как человека, который... Он сказал слово «свобода лучше, чем не свобода». Все таки: о, надо же. Глядишь ты, новое слово. Да? Голова. Да. Ну, вот что-то подобное может быть. Но фокус в том, что содержанием отношений этих людей с Лукашенко эта ситуация будет хуже для Лукашенко. Потому что, опять же, если верить политологам российским, которые из России, которые понимают ситуацию, как она происходит, они фантазиями занимаются, они говорят: вы просто не представляете, что это за люди. У них нет эмоций, это деньги. То есть их национальная идея, как в фильме и книге «Поколение П», да, значит, такую духовность покажем, как в 45-м под Сталинградом. Нет, не такую. Их идея – это деньги. А вопрос денег с Лукашенко, ну, он и так стоит давно, помнишь же, мухи и котлеты. Но только теперь не будет работать вот это все. Там, я приехал в столицу своей родины, там, у нас тоже русский мир. Там, это все не будет работать. Потому что всех будете... Ну, то есть, мы же помним Бабича, да? То есть, покажите мне отчет о прибылях и убытках, да, и баланс. И все. Ну, то есть, поэтому это далеко не самый лучший, скорее даже худший вариант для Лукашенко. Дзякуй вялікім. Ну што ж, як заўважыў так вельмі вобразна Сергей Чалы, будзем назіраць за гэтай гонкай на лафетах, чым яна скончыцца. Я думаю, што вельмі спадзяюся, што беларускі народ у выніку застанецца ў выйгрышы. Да, пожелаем выздоровления Александру Григорьевичу, пользуясь известным выражением: да надо, чтобы дожил. Ну да. Как это, что там, ковидная пневмония или как там, что там, да. Потому что хрипы, дыхание Ченстокса. Будет очень интересно, да, если доживет. Ну да, это правда. Дякую великим. Сергей Чалы, Змитер Лукашук. Подписывайтесь на наши YouTube-каналы Сергея Чалы Лайв и Еврорадио Лайв. Будет очень много интересного, як кажуць героі пэўных мемаў, але тым не менш сапраўды так. Дзякуй вялікі. Сергей Чалы, Змитер Лукашук. Слухайте и глядите нас.